Новенькая. Как она сейчас будет пилить? О, какой у нас красотки. Какое место. И мостик. А здесь же у нас... Само упало, мы не пилили. Нет, вот здесь ловилось, да? Офигеть, на рыбалку с рыбой. Не успели на лед зайти, как уже было поймано. Офигеть, да? Сказка. Офигеть. Ну хватит доставать. Да? Лючок все равно нужно. Комментируй. Так что идти-то? О, пиво, кстати, лежит в воде, охлаждается. Достать? Ну, конечно. Да ну зачем? Балтика. Да пускай охлаждает. Целая сетка. Дай хрен с ним. Наша? Ты что-то моего подол снимаешь? Ну а вдруг, Он надеялся. Да. вдруг упадешь. Так надеялся. Вот так. Говорит, полчаса как зарезали. Ой. Слышь, вот люди, да? Тебе не жалко пилу? Это, слышишь, обкатка пилы. А она в какую сторону падает? Ой, ё-моё! Может, Ахиллус? Ё-моё! Лёх, это не шутка, Лёха. Лёш, сделай вот так вот. Пошло! Земля задрожала. Смотри, какое оно, блядь. Это на ночь. Смотри, чуть-чуть, блядь, гнило. Миллион лет. Не посчитать даже. Ну да. Это за каждый год полмиллиона. Вот тут вообще дец. Вот, а здесь вообще мало-мало растет, да? Дерево. Не, ну ни хрена сиденье вот такое. Гавское получается сиденье. Задница-то большая. Ого, какое тяжелое. Целое кресло. Кресло можно сделать. Да ты силен, братан. Ты попробуй подними. Ну еще весна, было бы холодно, оно бы вообще раскололось. Андрюх, зачем вот тебе такие усилия на ночь глядя? Не-не-не, пусть человек работает. Ладно, ну. Очень приятно смотреть, когда кто-то работает. Ты знаешь, смотреть можно до бесконечности на 3 вещи. На огонь, на воду и как кто-то работает. Зато он знаешь, как гореть будет вот это вот. Ого. Оно пропитано не водой, а смолой. Это же смола. О, точка маленький. Опаньки. Ага. Ты я ошибся. Ой, Вот так вот. Подвязочки. елки-палки, Леха. А. Ты все любишь. Стой. Олег, ну клюет же, ты чё? Клюет, да. Кайф. Ну я не поймать. Удочку ставлю. И смотри, оно сейчас будет клевать. Ром, на кивок, ага, смотри. Поймал. Я поймал. Ром, стой. Смотри. Ну, маленький. Ушел. Да лови надо было. Да не, он туда ушел. Ушел. Да не надо, куда? Ушел. Я же... Да быстрее надо, он там в лунке остается. Да как он остается?